기도 속에 들어가게 되는 겁니다. А перед сном, например, если что-то у нас не решилось, мы держимся за это, мы молимся, получаем ответы, то есть входим в молитву. 그러면 이제 아까도 얘기했던지 뇌도 살고 피도 살고 몸도 살고 하는 그런 응답들이 나오게 되어 있습니다. И тогда, до этого я уже говорил, какие ответы приходят. Это оживление мозга, тела и крови. 이제 이러니까 보좌의 능력이 임하게 되는 것이지요. И тогда сходит сила с престола. 이제 과거도 현재도 미래도 전부 살리는 삼시대의 능력이 나오게 되어 있습니다. И тогда проявляется сила спасения трех эпох, прошлого, настоящего и будущего. 예, 사단이 우리를 속이려고 갖가지로 얘기하는데 이제 그 사단을 이길 수 있는 힘들이 생겨지게 되어 있는 것이죠. А сатана постоянно пытается атаковать нас, но когда мы молимся, появляется сила, чтобы преодолеть сатану. 그러다 보니까 영적인 힘도 생기고 생각도 바뀌고 지금 이제는 육신도 뭐든지 할 수 있다고 하는 힘이 생겨지고 이제 세계복음할 수 있는 빛의 경제와 후대를 살리는 인력도 오게 되어 있습니다. И тогда у нас появляется духовная сила, меняются наши мысли, наше тело становится здоровым, и мы начинаем думать, что мы все можем. И тогда у нас появляется сила, чтобы евангелизировать весь мир. 근데 다시 말하면 오력이 생기는 것이죠. Другими словами, у нас появляется 5 духовных сил. 그러면 CVDIP라고 하는 미래가 보여지기 시작했습니다. Тогда мы начинаем видеть наше будущее, CVDIP. 이제 그래서 무엇을 어떻게 해야 될 것이냐 이런 거 걱정하지 말고 우리가 지금 기도하면 되게 돼 있습니다. И поэтому уже не переживаем, что, как делать, но молимся. 그러니까 이제 만나는 사람이 어떤 사람이 됐든지 그 사람들을 살리게 되어져 있지요. И поэтому начинаем спасать людей, с которыми мы встречаемся, какими бы они ни были. 두 번째는 7 여정을 기도의 망대로 가는 겁니다. А дальше мы превращаем 7 путешествий в башню молитвы. 저와 여러분이 길이 보이면 모든 게 쉽게 되어져 있죠. А когда мы видим путь, тогда все становится намного проще. 그럼 우리가 길을 정확하게 보는데 어떻게 지금 길을 정확하게 볼 수 있습니까? В таком случае нам нужно правильно видеть этот путь. Но как мы можем это сделать? 하나님의 말씀이 어떻게 성취되는가 하는 것을 보시기 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы вы обратили внимание на то, как исполняется Божье Слово. 지금 구원과 전도는 이루어지고 있습니다. Сейчас происходит проповедование и спасение. 근데 이것이 지금 나에게는 어떻게 성취되고 있는가 그것을 보면 되게 돼 있습니다. А как это исполняется в моей жизни? Вот это мы должны увидеть. 하나님께서 지금 제자들을 예배해놨다고 얘기를 했죠. А Бог говорит, что Он уже приготовил учеников. 내가 가는 길에 제자가 만나지면은 이제 그게 이제 그 시간표입니다. А если мы идем и на нашем пути происходит встреча с учениками, значит настало расписание. 제자가 안 만나지면 어떻게 하면 되겠습니까? А если мы не встречаем на своем пути учеников, тогда что надо делать? 이제 그때는 뭐냐니까 이제 내가 이제는 그 축복을 누리는 것들이 필요하게 되어 있는 것이지요. Тогда в этот момент мы нуждаемся в наслаждении этими благословениями. 그러니까 모세가 지금 왕자로서 힘을 할 때 아무도 지금 모세를 따르는 제자가 없었잖아요. Вот когда Моисей был в царском дворце, он имел силу, ни один ученик не следовал за ним. 미디안 광야에서 40년 동안 모세가 이제는 이제 지금 우리로 말하다 그러면은 이제는 망대를 세우게 된 겁니다. А в Мадьямской пустыне на протяжении 40 лет, если говорить нынешними словами, то Моисей устанавливал башню. 그러니까 모세가 가는 곳에 이제는 왕도 이제는 이게 꺾이게 되고 흑암도 꺾이게 되고 홍해도 갈라지고 하니까 저절로 거기에 제자들이 붙게 되어져 있는 것이죠. Поэтому вот после этого, когда Моисей шел, то на каждом месте сокрушались цари, сокрушалась тьма, разделялись воды Черного моря и утверждались ученики. 이것이 길을 정확하게 보는 법입니다. Это метод, чтобы правильно видеть путь.
그러니까 이제 그 사람은 뭐가 됩니까? 아무도 나를 도와주지 않아도 모든 것을 지금 할 수 있게 되어지는 것이죠. И тогда, даже если нам никто не будет помогать, мы будем как, Ой. уметь все сами делать. 이제 어디서든지 이 영적 사실이 보여지게 되어 있습니다. И где бы мы ни находились, мы во всем будем видеть духовные факты. 그래서 이제 다른 사람들은 생각지도 못한 것들을 생각할 수 있게 되어져 있는 것이죠. И тогда у нас будут такие мысли, которых нет у других людей. 그뿐만 아니라 이제는 뭐 하게 돼 있어요. 그 사람들이 이제 어디 가든지 다 살려내는 그런 축복들이 나타나게 되어 있습니다. И не только это, на каждом месте будет сходить благословение, спасение других людей. 그러니까 다른 사람들은 이제는 위기라 한데 그 사람은 위기를 이게 선택을 하게 되는 거죠. А для других людей это кризис, но мы будем оставлять свой выбор на этом кризисе. 그러니까 경쟁하지 않았는데도 응답의 축복을 받게 되어 있는 겁니다. И даже если не молились за финансы, будем получать ответы. 그래서 일일이 뭐 하게 돼 있느냐, 이제 광야만 찾아가는데 이제는 그 광야를 찾아가 살리니까 서밋의 응답을 받게 되는 겁니다. И тогда что будет происходить? На каждом месте, которое кажется пустыней, будет происходить действие спасения, будут утверждаться саммиты. 그래서 지금 이제 결국은 이제 황무지에 가서 이제 하나님의 절대 계획을 찾게 되어져 있습니다. И в конечном результате на пустом месте будем выявлять Божий план. 이제 10가지 발판입니다. 10가지 비밀입니다. Это 10 тайн. 네, 그러니까 이제 나의 모든 것들이 다 지금 발판으로 삼겨지게 되는 것이죠. И тогда все это будет моим основанием. 하나님도 그리스도도 성령의 역사도 하나님 말씀도 전부 발판으로 가게 되어져 있습니다. И Бог, и Христос, и Святой Дух, Слово, все это будет основанием. 그러니까 이제는 뭡니까? 그래, 그리스도 믿어지면 구원받는 것이구나. 이제는 이 그리스도 믿어진 사람은 하나님께서 인도하시게 되어 있구나. 특히 기도 응답으로 인도하시고 이제는 우리의 잘못도 다 재앙도 다 깎아버리시고 승리하게 하시는구나. 이 지금 5가지 확신이 생겨지게 되어 있습니다. И тогда появится 5 уверенностей в том, что тот, кто верит в Иисуса Христа, получает спасение, что того человека, который получает спасение, ведет Бог, что Бог отвечает на молитвы, что Он дает победу во всем. 그러면 이제 뭐가 됩니까? 이제 하나님과의 관계 속에서 지금 사람과의 관계, 인생과의 그 흐름을 보이는 9가지 흐름이 보이게 되어 있는 것이죠. И тогда в отношениях с Богом, в отношениях с людьми, в течение жизни мы будем видеть 9 аспектов. 그러면 62가지의 이제 평생의 답들이 보여지게 되어 있습니다. И тогда на протяжении всей жизни, через 62 аспекта жизни благовестника, мы будем видеть ответы. 이제는 그 사람은 어디서 무엇을 해도 전부 그것이 이제는 보좌의 캠프가 되어지는 겁니다. И тогда, где бы мы ни находились, что бы мы ни делали, наша жизнь будет как кемп с престола. 이제 내가 가서 일하는 것이 아니라 이제 보좌의 능력을 현장에 나타내는 것이 되는 거 있죠. И тогда уже это не будет моим рабочим местом, это будет местом, куда будет сходить сила с престола. 이제 창세기 39장 2절에도 보니까 어떻게 해요? 요셉이 보디발 집에 가서 노예야 하는데 거기에 뭡니까? 여호와께서 요셉과 함께 하심으로 이렇게 말하고 있지 않습니까? Бытие 39.2. Иосиф был рабом в доме Потифара, но что говорится в слове? Что Господь пребывал вместе с Иосифом. 이제 요셉을 통하여서 그 보디발 집에 이제 보좌의 캠프가 일어나게 된 겁니다. И через Иосифа в доме Потифара начался кемп с престола. 요셉이 감옥에 가게 됐죠. А потом Иосиф оказался в темнице. 감옥에 갔는데 감옥에 가고 난 이후에도 이제는 무슨 일이 벌어집니까? 감옥에 갔는데 거기에도 또 요셉을 통하여서 보좌의 캠프가 일어나게 된 겁니다. А когда Иосиф упал в темницу, что произошло? Там также через Иосифа начался кемп с престола. 이제 이 소문이 어디까지 나오게 됐냐? 감옥까지
이제 왕궁에까지 들어가게 된 겁니다. И вот слух об этом докуда дошел? До царского дворца. 아니, 감옥에서 있었던 그 일이 그 소문이 왕궁에까지 전달이 됐는데 그게 왕한테는 답이 된 겁니다. Представьте, да, о событии, которое произошло в темнице, услышали в царском дворце. И вот благодаря этому сам царь получил ответ. 그러니까 이제 왕이 요셉을 부르게 되잖아요. И он призвал этого Иосифа. 그러니까 거기 가서 뭐냐까 이제 왕은 그걸 모르니까 너는 꿈을 해도 잘한다더라 이렇게 지금 얘기를 하잖아요. А царь же не знал ни об чем, и поэтому он говорит, что слышал, что ты хорошо толкуешь сны. 그러니까 이제 요셉은 뭐라고 그러냐? 저는 꿈 해석을 잘 못합니다. 이렇게 지금 얘기를 하는 겁니다. А Иосиф что сказал? Он сказал, что я не хорошо толкую сны. 그러면서 이제는 중요한 보좌의 이제는 캠프가 일어나는데 하나님께서 왕에게 답을 주실 것입니다. 평안함을 주실 것입니다. 이렇게 지금 보좌의 캠프가 일어나게 된 겁니다. И тогда начался кэмп с престола. Иосиф что тогда сказал царю? Что не я дам тебе ответ, будь спокоен, Бог тебе даст ответ. 일단 마지막 시간 캠프하기로 했는데 마지막 세 번째 이것을 지금 잠깐 해버리고 쉬었다가 하도록 하겠습니다. 그러면은 이제는 7 이정표가 기도의 망대로 세워지게 되어 있습니다. 7 указателей надо поставить, как башня молитвы. 나의 모든 저주가 전부 해결되는 이 이정표가 딱 나오게 된 겁니다. Это указатель, который решает все мои проклятия. 여러분은 지금 갈보리산 이정표가 어떤 흐름 속에 있습니까? Как вы думаете, указатель горы Голгофа в каком течении находится? 저는 여러분 가운데도 아는 사람 알겠습니다만은 완전히 뭐냐니까 저주 가운데 태어난 사람이죠. Ну, вы тоже знаете об этом, но вот он родился в проклятиях. 이제 가문의 저주가 다 나를 통하여서 나타나게 된 겁니다. И я родился в проклятиях, вот эти проклятия рода через меня начали проявляться. 다시 말하면 가문의 저주가 나에게 임해버린 거지요. То есть, другими словами, вот эти проклятия рода сошли все на меня. 그래가지고 누가 봐도 참 불쌍한 사람이구나 이렇게 지금 보게 된 겁니다. Поэтому, кто бы на меня ни посмотрел, все смотрели на меня с сожалением. 그런데 지금 저는 어떠냐? 완전히 그 저주에서 다 해방받아 버렸습니다. А сейчас что произошло? Сейчас я уже полностью освободился от этого проклятия. 지금 완전히 이제 갈보리산 이정표가 저는 내 안에 서져 있다고 확실히 저는 믿습니다. И сейчас я уже с уверенностью верю, что указатель горы Голгофа установлен внутри меня. 그러니까 저는 지금 뭐 하느냐? 이제는 내가 복음 전하는 이유는 나같이 지금 저주 가운데 있는 그 사람들을 거기서 건져내기 위해서 나는 지금 복음을 전합니다. А почему я сейчас благовествую? В чем причина? Я хочу освободить людей, которые также находятся в проклятиях, как когда-то я находился. 감남산의 이정표지요. Указатель горы Елеон. 이게 교회 어떻게 해서 우리 교회 데리고 올까 하기 위해서 저는 이거 전하지 않고 나같이 운명 가운데 빠진 저주 가운데 빠진 저 사람을 저기서 건져내야 되겠다고 복음 전합니다. Я передаю благую весть не для того, чтобы думать о том, как привести этого человека в мою церковь, но я благовествую для того, чтобы изменить судьбу человека, такую же, как моя, когда я находился вот в этих проклятиях. 그랬더니 하나님께서 마가다락방에 그 지금 사도행전 2장 1절부터 47절에 나타났던 그 지금 체험이 나에게 지금 나타나는 것을 하나하나씩 확인하고 있습니다. И сейчас я по одному проверяю, испытываю на себе действия, которые сошли в горнице Марка в Деяния 2:1-47. 이제 여러분들 가운데도 아는 사람들 거의 알 것이니까 제가 지금 그제부터 말씀드렸습니다만은 이번 그 우리 우리 단체 일 때문에 이제
우리 아예 지금 이제 교회가 떠난 데도 있고 교회는 안 떠났어도 교인들 가운데 떠난 사람도 있고 그렇습니다. Но вы уже знаете, да, какие события произошли в нашей деноминации. Были такие церкви, люди, которые отделились от нашей деноминации. 근데 그걸 가지고 이제는요 진짜 저것이 맞습니까? 틀립니까? 이렇게 말하는 사람도 있고 그렇습니다. Но, конечно, появились такие люди, которые сейчас рассуждают, правильно ли они сделали или неправильно. 그런데 저는 같이 얘기한 사람들과 그게 뭐가 문제가 됐냐 이렇게 지금 같이 소통하고 있습니다. Но есть такие люди, с которыми мы сейчас общаемся, имеем взаимопонимание и говорим о том, что это может стать проблемой. Разве в этом есть проблема? 그것이 사실이면 뭐하고 사실이 아니면 뭐 할 것이냐. Если это истина, то что делать? 그것이 사실이라도 그리스도가 필요하고 그것이 사실이 아니라도 그리스도가 필요하지 않냐. 그리스도가 필요한 거 아니냐. А вот если это истина, Христос нужен, а если это не истина, что Христос не нужен? 지금 이제 혹시 이제는 그거하고 전혀 상관없는 사람에게도 그리스도가 필요하고 그렇게 빠져 있는 사람에게는 진짜 그리스도가 필요한 거 아니겠냐. Вот если люди, которые не относятся к этим людям, которые ушли, им не нужен там Христос, то что этим людям? Разве тоже не нужен Христос? 오늘 지금 여러분 혹시라도 여러분에게 지금 필요한 것이 뭐라고 지금 여러분들 생각되십니까? А как вы думаете, в чем вы сейчас нуждаетесь? Что вам нужно? 그리스도 외에 다른 것이 필요하다 그런다 그러면 여러분은 지금 속는 것입니다. А если вы думаете, что вам еще что-то нужно помимо Христа, то значит вы обманываетесь. 여러분에게 필요한 것은 그리스도고 그리스도 누리다 보면 그 모든 것들은 축복으로 바뀌게 될 줄로 믿습니다. А все, что вам нужно, это Христос. И когда вы будете наслаждаться Христом, тогда вы получите все благословения. 자, 이제 이렇게 그리스도 잡는 사람에게 오늘 뭐 하는가? 오히려 뭐 하냐 그러면 핍박이 오는 겁니다. А к людям, которые держатся за Христа, наоборот, еще больше приходят гонения. 그런데 그것이 핍박인 것 같지만 진짜 축복으로 가는 안디옥의 이정표가 세워진 겁니다. Конечно, кажется, что это гонение, но на самом деле это указатель Антиохии, который показывает путь к еще большим благословениям. 성령께서는 정확하게 인도하시는데 믿는 사람 안 믿는 사람 이렇게 합쳐지면은 성령 인도를 못 받기 때문에 이제는 그 안디옥에 있는 사람들이 거기서 이제 정확한 이제 성령이 역사하시는 인도받는 아시아 이정표가 세워지게 된 겁니다. Мы должны получать водительство Святого Духа, но есть люди, которые не получают, и поэтому надо поставить вот эти указатели Асии, чтобы получать самое точное водительство Святого Духа. 길이 막혔을 때 전환점을 발견하게 되는 마게도냐 이정표가 세워지게 된 겁니다. А также надо поставить указатель Македонии, чтобы видеть поворотный момент, когда заперты двери. 이제 그때 내 인생을 걸고 모든 것을 걸 수 있는 로마의 이정표가 보이게 된 겁니다. И тогда мы увидим указатель Рима, когда мы сможем полагать своей жизнью. 지금까지 이제 이번 주에 이제 할 우리 강의는 마쳤습니다. 이따 한 10분 쉬었다가 여러분 포럼 하시고 우리 같이 또 하나님께 영광을 돌리는 시간 갖도록 하겠습니다. 10분 쉬도록 하겠습니다. На этом мы закончим лекции. Вот сейчас 10 минут отдохнем, а потом будет форум. Сейчас будет перемена. 우리 마지막 시간 우리 포럼하고 정리하고 마치도록 하겠습니다. Сейчас будет форум, проведем форум и потом закончим. 어느 분이 먼저 포럼하실랍니까? Кто желает первым поделиться форумом? 자, 제가 신학생들 중심으로 여러분을 부를 테니까 포럼 한 2분에서 3분 사이만, 2분 사이에서 하세요. Сейчас вас
среди семинаристов будут называть имена. Вот, поделитесь форумом по 2 минуты. 자, 누슬란. Начнем с Руслана. 누슬란. Руслан, 자정은 이렇게 수업을 받는 상태가 꺼놓고 있고 이런 게 보여요, 여러분들. 제가 볼 때. вот кто видео отключает, уже понятно, как вы проходите обучение, и все это я вижу. 화면만 켜놓고 딴 데 보여주고 이런 형태가 보인다니까요. А когда вы видео отключаете, это уже понятно, что вы занимаетесь чем-то другим. 자, 다음에 메이잔. Миржан, форумом поделитесь. Здравствуйте. Коротко поделюсь. Я сейчас, хотя у меня немножко трудностей, я Божье благословение, для меня это не трудность, это благословение и ответ от Бога, что я устанавливаю Божью башню внутри себя, я сосредоточиваюсь на Слову и на Слово Божие, и на молитву, и в этом я получаю большое благословение. И я молюсь, да, прошу Бога, чтобы наполняться Духом Святым и абсолютную башню, Божью башню. И для меня это тогда будет трудности какие-то там, не будет такой огромной трудности. То Бог ведет меня к победе, то я буду благовестником, я благовестник, я евангелист, я благословение, я чадо Божие. Вот в этом я побеждаю сатану, силу тьмы во имя Иисуса Христа. И слава Богу, спасибо. Я многом хотел поделиться форумом. Мне нравится форумом делиться, конечно. Но я коротко хочу сказать. Да. Спасибо. 제가 네, 인생에서 좀 어려움이 있습니다. 그러나 이 어려움이 아니고 축복과 응답입니다. 그래서 우리가 내 안에 만대를 꼭 세워야 합니다. 지금은 내가 말씀과 기도에 집중하고 있습니다. 그래서 많은 은혜를 받고 있습니다. 성령 충만 받기 위해서 많이 기도하고 또 만대 세우기 위해서도 많은 기도를 하고 있습니다. 하나님이 우리가 승리할 수 있도록 인도를 하고 계십니다. 내가 전도자입니다. 축복된 사람입니다. 하나님의 자녀입니다. 이 말씀을 가지고 사탄을 고기고 있습니다. 승리하고 있습니다. 지금 포럼을 할 때 할 말이 많이 있는데 그러나 이곳으로 마치겠습니다. 감사합니다. 야, 그분 이름이 Ольга. Да, с удовольствием поделюсь форумом. Хочу сказать, что в этой жизни пастору большое спасибо за лекции, которые он сегодня дал. Хочу сказать, что в этой жизни можно надеяться только на Иисуса Христа. Хочу сказать, что обязанность приносить десятину в Божий дом — это тоже большое благословение, у кого открывается сердце для этого. И так как мы храм Божий, и Бог благословляет нас, тех, кто проповедует ученикам Слова Благой Вести. У меня большое спасибо всем, большое спасибо еще раз пастору. Очень нужная тема. Спасибо большое. 목사님, 이 말씀을 전달해 주셔서 감사를 드립니다. 우리가 오직 그리스도에 의지하면 됩니다. 그래서 우리가 11조를 할 때 많은 축복을 받고 있습니다.
우리가 하나님이 선견입니다. 그래서 하나님이 우리에게 많은 축복을 주십니다. 감사를 드립니다. 벨라 장로님. Пресвитер Белла, поделитесь форумом. Господь Иисус, благодарю пастора, передающего слово. На самом деле на протяжении всех лекций говорилось о полном исцелении, что действительно мы должны, много в нас ненужного, и действительно то, что какая башня в нас, то и будет, такие ответы мы и будем получать. Поэтому мы должны получить исцеление 300%. Вот. И тогда у нас все получится, что молитва — это действительно духовная наука, и все связывать только со Христом, и нам нужен только действительно Христос. И тогда, когда мы связываем все и утром в молитве, и днем, и вечером, тогда 24 часа, и тогда получится, конечно, действие Духа Святого, это получится 25 часов. И тогда все получится, и проповедование, и все благословения сойдут, и как все описывается в ранней церкви, в книге Деяния, все это. И здесь, сейчас, в наше время, в наши дни, все это у нас получится, у учеников Христа. Благодарю. 말씀 주셔서 감사를 드립니다. 사무엘 또한 치유돼서 말씀을 받았습니다. 우리 안에 지금 필요 없는 것이 많이 있습니다. 그래서 우리가 우리 안에 만대 때문에 많은 이런 응답이 또 옵니다. 그래서 우리가 300% 들어갑니다. 기도는 영적 과학입니다. 우리가 모든 것을 그리스도로 연결시켜야 됩니다. 아침, 낮, 밤 우리가 모든 것을 하나님과 그리스도로 연결시키면 우리가 24시 기도가 되겠습니다. 다음에 25응답을 받을 수 있습니다. 그래서 이 응답을 받으면 좀 더 우리가 또 할 수 있고 또 많은 축복들이 우리 안에 임하게 됩니다. 사도행전 2장에서 나오는 축복이 우리한테도 임합니다. 고날라를. Да. Слышно? Всем здравствуйте. Иисус есть Христос, разрешитель всех проблем. Я благодарна пастору и Джанилю за 3 дня слова. Почему? Потому что я в течение месяца сильно болела. Во вторник я переводчице Татьяне написала, что, возможно, я не смогу сидеть, по состоянию здоровья. Но набралась силами и начала слушать слово. И, когда осенью пастор передавал слово 2 Коринфянам 10:4-5, разрушить в себе башню, вот это твердынь, вот это все. Я всегда молилась, но упустила эту молитву. И сейчас в течение 3 дней я ухватилась за эту молитву, за 2 Коринфянам 10:4-5, и заново начала в молитве восстанавливаться, 7 Божьих башен в себе, путешествий, указателей, и разрушать башню болезни в себе. Почему? Потому что я даже спать, лежать не могла. В течение 3 дней этих я получила физическое и духовное исцеление. Я очень благодарна за Божье Слово, как Исаия слово говорится, 40:31. Тем, кто надеется на Господа, дадают новые силы. И вот это Слово Божие от Господа Бога, которое Максаним передавал, она меня обновила, я возродилась заново. И я просидела 3 дня в лекции. И знаете, я лежать не могла, дышать не могла. У меня вот это в течение 3 дней произошло действительно физическое исцеление. В первую очередь духовное. Относительно пожертвования Малахия 3:10. Это для меня табу уже в течение 20 лет. Потому что я через пожертвование, я вижу огромное благословение. Духовное и материальное. Я не могу сказать, что я такая сейчас такая миллионерша.
Бог дает по мере возможностей. И на кемп престола, на проповедование выхожу одним словом Матфея 6:33. Вчера подруга приходила меня проведать, и я начала с семинарием делиться. Ну, башня молитвы, башня исцеления, башня, Божья башня относительно финансов. И моей подруге Оксаны глаза загорелись, и мы с ней и на следующей неделе встретимся, и вот она хочет еще раз, чтобы я поделилась Словом Божьим. Спасибо вам всем большое. Муксани Миджунель, огромное вам спасибо. Татьяна, переводчик, тебе спасибо. Пастор Нун, спасибо вам большое за организацию семинария. 예수는 그리스도이시고 모든 문제 해결자이십니다. 목사님 말씀을 전달해 주셔서 감사를 드립니다. 벌써 한 달 동안 너무 많이 아팠어요. 일어나기도 못했어요. 그래서 그 화요일에 동역자에게 전화하고 아마 그 강의를 들을 수 없다고 했습니다. 그러나 수요일에 이렇게 일어나고 강의를 듣기 시작했습니다. 그래서 고린도 후서 10장 4절 5절 말씀을 붙잡고 기도했습니다. 우리가 사탄 만대를 결박시키고 하나님 만대를 세워야 됩니다. 그래서 777 기도 속에 우리가 회복해야 됩니다. 또 내가 이 말씀을 들으면서 연육 간 치유를 받았어요. 그래서 3일 동안 그냥 의자 앉아서 강의를 들을 수 있었습니다. 이사야서 40장 31절 말씀을 붙잡고 많이 기도했습니다. 회복했습니다. 또 말라기야 3장 10절 말씀 벌써 20년 동안 이 말씀을 붙잡고 헌금을 드리고 있습니다. 하나님이 우리가 헌금할 때 우리한테 많은 축복을 주고 계십니다. 또 이 말씀을 받고 어제 친구에게 전달했습니다. 그래서 친구가 이 말씀을 듣고 이런 마음에 와닿는 말이 있었습니다. 그래서 다음 주에도 만나자고 다음 주에도 내가 이 말씀을 그 친구에게 전달하겠습니다. 그래서 지금 포제 캠프가 일어나고 있습니다. 자, 안젤라. 안젤라? Здравствуйте всем. Для меня форум впечатлилось слово, то, что в первую очередь я должна в себе построить платформу. И насколько я ее построю платформу? На 2-3 ли человека или на то количество людей, которые запланировал Господь, да, чтобы, приходя на эту платформу, они получали исцеление духовное. Да? То есть я должна разрушить и связать сильного в себе, да, то есть разрушить башню сатаны, да, и создать башню Христа. Для меня вот эта вот основа запечатлелась, то, что еще в основном, да, вот эта духовная молитва, она исходит от чего? Она, во-первых, исходит от сердца, да, и что я говорю в молитве, то я и провозглашаю. Если то слово проклятия, то хватается сатана, если глава благословения, да, то это возносится, как говорится, к Господу, да, и все вот это взаимосвязано. То есть я должна в себе восстановить молитву духовную, ту, которую ожидает слышать от меня Бог, да, и создавая вот эту башню Христа, уже далее Господь будет действовать сам. То есть я должна идти за Словом, за ковчегом завета, который Господь уже мне даровал. И Он что мне даровал? Он даровал мне силы, во-первых, это Духа Святого, за которым я должна идти, да, триединого Бога. И молясь с утра, как говорится, получать Духа Святого. Днем я должна проваливать те же места, на которые Господь меня посылает, да, встречи, искать учеников. И вечером я уже должна фокусироваться, да, только на Боге, да, чтобы промаливать завтрашний день и, как говорится, будущее, да, то есть искать тех учеников, которые желают, уже приготовил для меня Господь. Аминь.
제일 첫 번째 우리가 플랫폼 만들어야 됩니다. 우리가 플랫폼 만들면 제일 중요한 것은 두세 명 오면 아니면 많은 사람들이 오는 것은 그것도 중요합니다. 많은 사람들이 영적 치유를 받을 수 있도록 우리가 큰 플랫폼을 만들어야 됩니다. 또 우리가 사탄 만대를 결박드리고 그리스도의 만대를 씌워야 합니다. 그래서 우리가 하나님 기쁘시는 기도를 회복해야 됩니다. 우리가 말씀만 붙잡고 따라가면 됩니다. 나머진 것은 하나님이 책임을 지십니다. 그래서 우리가 아침에 일어나서 성령 충만을 받고 낮에 현장에 가서 모든 만남에서 말씀을 확인하고 저녁에 내일 할 일을 위해서 기도하면 됩니다. 자, 릴리야. 릴리야. Приветствую всех любовью Иисуса Христа. Благодарю пастора, да, потому что прошлый семестр для меня стал как бы поворотным моментом, что ли, когда пастор сказал, что попробуйте сосредоточиться 40 дней, если через 40 дней ничего не произойдет, попробуйте еще сосредоточиться на 40 дней. И я прям вот это взяла себе, как бы, чтобы победить себя, да, можно так сказать. И даже повешала себе на зеркало такую напоминалку, чтобы напоминать себе, что я должна выполнить это домашнее задание, которое дал пастор. И после этого действительно произошло. Я молилась, что как мне преисполниться Духом Святым, и через пастора Ильвана, да, Бог дал метод преисполнения 30 стихов, и за вот эти 30 стихов не просто так я читала, но я, получается, еще размышляла, потом мы размышляли там с моим мужем, да, потом размышляли там тоже моим детям тоже вот это все передавала, да. Ну и самое главное, да, спасибо за слово пастору, что вот эти 7 башен, да, 7 указателей, 7 путешествий он всегда носил. И недавно тоже у Бога спрашивала, где мои финансы. И Бог мне через слово тоже дал ответ, да, конкретно я вот и вчера изучала тоже все местописания, которые пастор дал для этого. Потом, что надо сместить свой фокус, да, вот эта установка, которая во мне, которая мешает получить, да, вот эту финансовую силу, нужно сместить фокус. И действительно я пришла к такому выводу, тоже благодарю Господа, что Христа достаточно. Не нужно ни зачем там бежать, да, ничего там просить даже не нужно, что достаточно искать Царство Божие и правды Его, остальное все приложится, да. И сделала прошлое свое основание и увидела будущее, что через все вот эти проблемы, да, через все обстоятельства, которые я прошла, я теперь могу помочь людям пройти через те же обстоятельства и через те проблемы, которые у меня были. Ну, Иисус есть Христос, и Христа действительно достаточно. Аминь. 지난 학기에서 목사님이 숙제를 주었습니다. 그래서 40일 동안 기도하고 응답 못 받으면 다시 40일 동안 기도하라고 하셨습니다. 그래서 지난번 학기부터 내 인생에서 전환점이 일어났습니다. 그래서 그 숙제를 내가 벽에 붙이고 항상 보고 그 숙제를 잊어버리면 안 된다고 이런 생각으로 계속 기도했어요. 그래서 지난 학기에서 노엘완 목사님이 1년에 시작하면서 성경 구절 30개 가지고
잊고 묵상하라고 하셨습니다. 그래서 이 숙제를도 내가 잘 묵상하고 남편과 아이들 같이 잊고 묵상했습니다. 그래서 그 많은 응답들을 받았습니다. 그래서 그 얼마 전에 하나님께 나의 견제가 오지가 있냐고 물어봤어요. 그러나 이번에 목사님 통해서 말씀을 받고 응답을 받았습니다. 그래서 그리스도가만 만족하고 그리스도가 모든 것입니다. 그래서 우리가 마태복음 6장 33절 말씀만 붙잡으면 되고 나의 과거를 축복으로 발판으로 만들고 많은 사람들에게 나의 과거를 보여주면서 도움하면 됩니다. 감사합니다. 이스칸데르. 이스칸데르. Искандера, не слушаю. Искандер, вас не видно и не слышно. Таня, 너 카톡 봐봐. Не слушаю, Искандера. Да. 바텀 будет это. Назиля. Назиля? Приветствую вас. Здравствуйте. Я не очень-то умею красиво говорить, конечно. Мне сейчас такой, у меня тяжелый период. Я не знаю, как внутри у меня строится башня. Мне очень тяжело. Честно говоря, я не могу как бы панированным быть, конечно. Как сказать, даже я, когда молюсь, у меня не получается. Я ответов никак не получаю из-за того, что у меня идет внутри духовная война, что ли. Как-то, не знаю. Как сказали, иногда бывает же, вот молишься, и этот как-то не получается. Я об этом как-то услышала, не только у меня, оказывается, бывает. У меня сейчас внутри боль. Я все открыто не могу сказать, конечно. Не знаю. Но через этих конференций, да, вот через эту лекцию я много чего получаю. Я благодарна, конечно. Я думаю, со временем я восстановлюсь. Но, конечно, через молитву и с Божьей помощью, конечно. А так-то сейчас много чего я не могу сказать. Прошу прощения. Хорошо, спасибо. 지금 좀 내 안에 영적 싸움입니다. 그래서 지금 아주 큰 문제가 있나 봐요. 그래서 그 마음이 많이 아파요. 그래서 지금 기도 많이 하고 있지만 응답이 없습니다. 그래서 그 지금 많은 것을 말할 수 없지만 그때 말씀을 받으면서 많은 것을 깨달았습니다. 감사합니다. Да, Искандер, можно, да, или нет? Да, Не слышно. видно сейчас меня, слышно? Слушаю. Сейчас, да, слышно хорошо. А видео видно?
Видно, и слышно. Спасибо, да, это просто в настройках, оказывается, было. Так, форум. Самое важное для меня это 3 сосредоточенности. И самое главное наслаждаться Богом все 24 часа. Во всех своих делах получать водительство Духа Святого. Тогда молитва такая выходит, чтобы сошел на меня сошел Дух Триединого Бога. Вот. И когда такие люди все вместе собираются, это вот Божье водительство, тогда команда получается для всемирной евангелизации. Вот это такое у меня желание тоже быть частью этой команды. И команда для оживотворения церкви, для всемирной евангелизации. Это и есть вот единство, когда все строится на Боге, когда Бог соединяет призванных в одно тело. Это церковь, да, oneness получается, единство, взаимопонимание, основанное на Боге. И вот что только если ухватиться за Христа, да, только Христа достаточно. Только Бог может дать Христа. Если я взялся за Христа, то на меня сходит Божье Царство. Аминь. 제일 중요한 것은 삶 집중입니다. 그래서 우리가 24시 하나님으로 누리면 됩니다. 또 모든 것이 하나님의 인도를 받아야 됩니다. 우리가 선삼위 하나님의 영이 나에게 임할 수 있도록 기도하면 됩니다. 그래서 지금 같은 시간에 이런 하나님의 백성이 같이 모일 때 이것은 세계 복음화의 교회 복음화의 제일 중요한 것입니다. 왜냐하면 우리가 다 oneness 이루고 교회를 살리고 세계 복음화를 해야 됩니다. 모든 것에 하나님에 집중해야 되고 또 우리가 하나님의 한 몸입니다. 그래서 우리가 항상 하나님 것에 소통을 이루면 됩니다. 그래서 하나님만이 우리한테 그리스도를 주실 수 있습니다. 그리스도를 영접하는 사람에게 하나님의 나라가 임하고 있습니다. 감사합니다. Писке Адина Модина. Адина, вы можете поделиться форумом? Здравствуйте всем, да, могу. Во-первых, огромное спасибо за пастору, Таня, вам за перевод. Вот я эти дни более 15 страниц списала. Вот. И я чувствую, что у меня в жизни все начало. Самое основное то, что в голове начало все трансформироваться и внутри. Вот, как Бог говорит, да, что истинное вот освобождает нас, слово оживотворяет. Вот и если я раньше в духе понимала, сейчас больше понимания пришло именно вот головой, да, то есть сначала мы в духе же что-то принимаем, а потом уже мозг подтягивается. И вот сейчас, спустя несколько лет, я начинаю понимать духовное, то есть почему, зачем, что и как идет. Вот, и от этого пришла полная уверенность, 100%, то есть никаких сомнений. Вот, и что еще? Я поняла, что насколько важна сосредоточенность, что надо пребывать постоянно 24/7 с Богом. Вот, и до этого, кстати, у меня было такое ощущение, что я не провожу столько времени с Богом 24/7.
Но слушая все эти дни лекции, я поняла, что это была ложь, которая была посеяна мной. На самом деле, наоборот, таки Бог все это время разговаривал. Вот. И были, конечно, примеры в этих лекциях. И также могу сказать, что действительно Господь Бог, Он меняет все сферы, трансформируя вот через эти лекции дух, души и тело. И ментально самое основное тоже. Потому что, как пастор сказал, наши твердыни, они создают нашу реальность. Да, и в какую реальность мы верим, то и получаем в жизни. То есть как причина и следствие. Также было важно узнать то, что нужно ставить правильную основу, правильную платформу через слышание, да, то есть вера от слышания происходит, и плюс от этого мы и начинаем действовать. Вот. И все это было благодаря слову, которое передавал нам пастор. Также было важно узнать вот все эти дни, что наша цель, то есть для чего мы живем, это не для того, чтобы просто говорить все я, все мое и так далее. Да? То есть через это слово я вижу, как разрушается эго в целом. Вот, и в целом, что люди не должны быть одержимы только плотскими желаниями. Вот. И понимать всегда, что для чего мы живем, да, что весь мир во тьме, и мы имеем вот эту цель, и что угодно Богу. Вот и самое основное, то, что идти за одним, и все остальное приложится. Спасибо большое. 말씀 전달해 주셔서 감사를 드립니다. 지금 말씀을 받고 머리 마음속에 많은 것을 확인했습니다. 벌써 몇 년 복음을 알고 있습니다. 그러나 이제는 마음으로 깨닫기 시작했습니다. 또 지금 100% 확신을 가졌습니다. 그래서 우리가 하나님께 집중하는 것은 제일 중요합니다. 또 우리가 항상 하나님 함께 모든 것을 하면 됩니다. 하나님이 항상 나한테 말씀을 주시고 계십니다. 하나님이 모든 것을 바꾸고 계십니다. 그래서 우리 믿음대로 많은 응답들이 오고 있습니다. 그래서 우리가 사탄 만대를 결박시키고 그리스도 만대를 세우고 튼튼한 플랫폼을 만들어야 됩니다. 우리 인생의 목표는 나의 곳 아니고 흑암을 결박시키고 하나님께 기뻐하시는 일을 하는 것은 우리 목적입니다. 감사합니다. 자, 이제 신학부 학부의 마지막인 비스케 올가. Ольга с Бишкека. 슬루샤요. Не слышно вас. Говорите. Не работает. Не работает? У вас звук что-то то включается, то отключается. 알았어. 자, 포럼 다 했습니다. 포럼 감사합니다. Спасибо за форум. 저와 여러분이 응답도 받고 있고 문제도 있는 사람도 있습니다. Среди вас есть такие люди, которые получают ответы, но также есть люди, у которых есть проблемы. 응답받고 있는 여러분 축하드립니다. Если вы получаете ответы, я поздравляю вас. 근데 어려움이 있는 그분은 지금이 최고의 축복된 시간표인 줄로 믿습니다. Но если у вас есть трудности, то я верю, что для вас это время самое благословенное время.
하나님께서 드디어 축복을 주시려고 하는 시간표가 온 것인 줄로 믿습니다. Потому что сейчас наступило такое время, когда Бог желает дать вам еще большее благословение. 그래서 제일 첫 번째는 언약을 확실히 붙잡으시기 바랍니다. Поэтому первое, я желаю, чтобы вы держались за завет с уверенностью. 그리고 두 번째로는 그 어려움 가운데 빠지지 말고 또 그 어려움을 해결하려고 하지 마시기 바랍니다. И второе, я желаю, чтобы вы не впадали в эти трудности, чтобы вы не пытались решить эти трудности. 자꾸 내게 있는 어려움을 해결하려고 그러면은 어려움 가운데 빠지게 되어져 있습니다. Потому что чем больше вы будете стараться решить трудности, которые у вас есть, тем больше вы будете погружаться в эти трудности. 이제 그 문제는 나를 절대로 실망시킬 수 없습니다. 나를 멸망시킬 수 없습니다. А эти проблемы, они не приведут меня к погибели. 그것은 그냥 놔둬버리시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы просто оставили эти трудности. 그리고 망대, 여정, 이정표를 계속 나에게 받아들이시기 바랍니다. И желаю, чтобы вы постоянно принимали в себя башню, путешествия, указатели. 네, 그러면 응답이 오고 문제 가운데서 하나님 예비한 축복들이 보이게 될 줄로 믿습니다. И тогда вы получите ответ, и тогда в этой проблеме вы увидите сокрытый Божий план. 그래서 이제 저와 여러분이 이제 이번 주에 받을 메시지가 있는데 나에게 왜 이런 일이 왔냐? 그 망대가 세워졌기 때문에 그런 일이 온 거 된 겁니다. На этой неделе в лекциях мы говорили о том, почему к нам приходят проблемы. Потому что в нас установлена такая башня. 그러면 하나님께서는 지금 그 일을 통하여서 나에게 축복된 망대가 세워지도록 하시려고 계획하신 겁니다. А Бог запланировал, чтобы через все эти дела, события в нас была установлена башня, чтобы мы получали благословение. 특히 지금 이제 우리에게는 대부분 사람들은 뭐 응답 받는 분도 계시겠지만은 대부분 사람들은 지금 이렇게 경제에 많은 어려움들이 옵니다. И что касается финансов, конечно, есть люди, которые получают ответы в финансах, но у большинства людей есть финансовые трудности. 그래서 여러분들이 이제 경제 어려움 온 사람을 치유해 주면은 굉장한 전도의 문들이 열리게 될 겁니다. Поэтому, когда вы исцелите эти трудности, то непременно откроются большие двери для проповедования. 이제 사실 우리가 뭐 이렇게 돈 얘기하는 것이 쉽지가 않죠. На самом деле говорить о деньгах не очень так легко. 그거는 우리가 돈에 대해서 잘 모르고 있기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что мы имеем неправильное понимание денег. 돈에 대해서 어떻게 그럼 우리가 알아야 되겠죠? Что мы должны понимать о деньгах? 너무 복잡해서 우리가 다 알 수가 없습니다. Это очень сложное, поэтому мы не можем всего этого понять. 그래서 우리는 그 모든 것을 성경에서 답을 찾아야 됩니다. Но на все вопросы, ответы мы должны найти в Библии. 돈 문제, 돈에 대한 것도 성경에서 답을 찾아야 됩니다. Даже относительно денег, все ответы мы должны находить только в Библии. 우리가 돈의 어려움에 문제 오게 된 것은 창세기 3장 사건 때문에 오게 된 겁니다. Почему пришли финансовые трудности? Из-за события Бытия 3 главы. 그래서 고린도후서 8장 9절에 그리스도께서 그 모든 문제 해결해 버렸습니다. 2 Коринфяна 8:9 Христос уже решил все эти проблемы. 그래서 가난하게 사는 것이 하나님의 계획이 아니라 내가 부자로 사는 게 하나님의 계획입니다. И Божий план заключается не в том, что вы живете в нищете или в богатстве. 그러게 하기 위해서 하나님께서 신명기 8장 18절 재물 얻는 능력을 나에게 주셨습니다. Второзаконие, 8 глава, 18 стих, говорится, что Господь дает нам силу обретать богатство. 근데 그 재물 얻는 능력이 내게 안 주어졌으면은 야고보 1장 5절 이제는 그 재물 얻는 능력, 그 재물 얻는 지혜를 달라고 기도하면 하나님께서 주시겠다고 약속하셨습니다. Если вы еще не чувствуете, что у вас есть эта сила обретать богатство, то молитесь, держась за Иакова 1:5, чтобы Бог дал вам мудрость. 나도 모르게 세상을 살면서 돈에 대해서 많은 것들을 경험하게 되어 있습니다.
А вот живя в этом мире, мы сами не замечаем, как в нашей жизни многое становится зависимым от денег. 사실은 대부분 사람들은 뭐 혹시 하나님 믿는다 해도 하나님보다 돈이 더 중요하다고 생각을 하게 돼 있습니다. Большинство людей, конечно, считают деньги более важными, чем Бога. 그래서 돈을 가장 중심으로 세우게 되어 있습니다. И поэтому сосредоточены на деньгах. 이제 그것이 지금 이렇게 나에게 돈이 들어오는 통로를 막아버리고 내 금고에 돈이 자꾸 나가게 하는 그 경제 어려움 당할 수밖에 없는 시스템이 된 겁니다. И получается, что в нас уже установлена такая система, когда к нам не приходят деньги, а имеющиеся деньги постоянно уходят из наших сокровищниц. 이제 돈이 내 중심이 되면은 그 경제는 어려울 수밖에 없게 돼 있습니다. А если мы будем сосредоточены только на деньгах, то это естественно, что у нас будут постоянно финансовые трудности. 그래서 내 중심에 돈이 아니고 내 중심에 하나님이 계시면 되게 돼 있습니다. И поэтому мы не должны быть сосредоточены на деньгах, мы должны сосредоточиться только на Боге. 그래서 마태복음 6장 21절에 내 보물 있는 곳에 내 마음도 있느니라고 얘기한 겁니다. А Матфея 6:21 говорится, что мое сердце там, где сокровище. 그래서 보물이 돈이 보물이 아니라 하나님이 내 보물입니다 하고 드리는 그것이 바로 헌금입니다. И поэтому не деньги должны быть моим сокровищем, а Бог должен стать моим сокровищем. А для этого мы должны преподносить пожертвования. 그래서 이제 뭐 제가 숙제 내주면 다 아는 줄 알았더니 아까 뭐 그것을 잡고 하신 분이 있다 그래서 숙제를 하나 드리겠습니다. А вот в прошлом семестре дал домашнее задание, я думал, что никто не выполнил, но вот в форуме Лилия делилась, сказала, что выполнила домашнее задание, поэтому еще раз я вам даю домашнее задание. 다음 만날 때까지 헌금이 뭔가 하고 하나님 앞에 계속해서 질문해 보시기 바랍니다. Я желаю, чтобы до следующего семестра вы постоянно спрашивали у Бога, что такое пожертвование. 여러분들이 지금 나름대로 헌금이 뭔지 알고 있을 겁니다. Конечно, сейчас каждый по-своему знает, что такое пожертвование. 근데 그 아는 것 그대로 놔두지 말고 계속해서 하나님 헌금이 뭡니까 하고 계속해서 기도해 보시기 바랍니다. Но я желаю, чтобы вы не останавливались только на этих знаниях и постоянно спрашивали у Бога, что такое пожертвование. 이제 그러면 여러분에게 지금 이제는 신명기 8장 18절에 재물 얻는 능력을 하나님이 응답으로 여러분에게 주실 줄로 믿습니다. И тогда, Второзаконие 8:18, я верю, что Бог непременно даст вам ответ, и вы получите силу обретать богатство. 재물 얻는 능력을 받아가지고 이제는 경제의 자유를 얻어서 여러분이 이제 교회를 세우고 랩런트 세우고 선교할 수 있을 만큼 경제 축복 받게 되시기를 주 예수 이름으로 축원합니다. Именем Господа я благословляю, чтобы вы обрели силу обретать богатство, чтобы вы были свободными от финансовых трудностей, и чтобы вы могли обрести богатство, построить церкви, поставить ремнантов, чтобы вы получили ответ в миссионерстве. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님, 은혜를 감사합니다. Бог, благодарим Тебя за благодать. 하나님께서 내게 응답받지 못할 망대에 있는 것을 발견하고 응답받는 망대로 바꿔주시니 감사합니다. Бог, благодарим Тебя за то, что дал нам возможность выявить то, что в нас есть башни, за которые мы не получаем ответы. Благодарим за то, что помогаешь нам поставить башню, благодаря которой мы будем получать ответы. 특히 경제 치유받을 수 있는 망대를 세워주시니 감사합니다. Особенно благодарим Тебя за то, что дал нам башню, чтобы исцелить финансовые проблемы. 하나님, 우리 신학생들과 우리 신학생들의 제자들이 이제 교회를 살리고 선교하고 후대를 살릴 경제 응답받게 허락하여 주옵소서. Бог, Ты благослови всех семинаристов, учеников всех семинаристов, чтобы получили ответ в финансах, чтобы могли поставить церковь, чтобы шли на миссионерство, чтобы спасали потомков. 그 증인들이 세워지게 허락하여 주옵소서. Поставь свидетелей. 지금은 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 А сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа, 하나님의 사랑과 성령의 내주 교통 인도하심이
любовь Бога Отца, водительство пребывания, общение через Святого Духа. 우리 중앙아시아 연합 신학교와 우리 학생들이 우리 교장 선생님 또 학교 위에 저들이 섬기는 교회와 가정 위에 지금부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. 아멘. Над Центральноазиатской духовной семинарии, над всеми семинаристами, над церквями, в которых служим, над нашей деноминацией, над нашими семьями, да пребудут отныне и вовек. 아멘. 이로써 모든 순서 마쳤습니다. На 자, этом мы 3일간 все закончим. 수고하시는 우리 목사님께 감사의 박수 드리겠습니다. Давайте поблагодарим пастора, который трудился ради нас на протяжении 감사합니다. 3 дней. Спасибо. 다음 학기에 또 뵙도록 하겠습니다. 자,